Друзья, всем привет! Хочу записать такой пробничек. Маленький, может вам зайдет такой формат контента, его легче записывать. Поэтому сейчас мы сделаем такой обзор на одно э, видео э, Соболева. Это российский блогер для тех, кто не знает, миллионник, очень популярный в России. И начнем мы вот э, с этого момента. Ничего вас не оправдывает, ничего не оправдывает, не катит, никакая х... В том числе и ко мне, заявляя, что мы с вами ничего не сделали для того, чтобы вот эти события предотвратить. Полицейские участки не поджигали. Так вы, блядь, нихуя не сделали для того, чтобы это остановить. Нихуя. Никаким образом своей грудью не остановили колонну этих танков, которые проходили через границу Украины. Я никак вот не накинулся на Путина в подворотне и не распрыскал ему газовый баллончик прямо в глаза. И вот уже в этом моменте начинается манипуляция. Якобы он заявляет, что украинцы просили там пшикать Путину баллончик в глаза, останавливать танки голыми руками, да, там и так далее и тому подобное. На самом деле нет. Как только началось полномасштабное вторжение, все блогеры Украины обращались к российским блогерам, к российскому народу и требовали и просили в том числе выходить на улицу и Требовать, вот от власти уже требовать Да, чтобы российский народ требовал от Путина И всех остальных этих нехороших людей Чтобы они остановили эту войну Понимаете? Поэтому он манипулирует а, Скажите, это тяжело было? Тяжело было записать видеоролик? Тяжело было выйти на улицу? Ну вот хотя бы там с каким-то белым флагом Чтобы показать свою позицию Но они нихера этого не сделали Смотрим дальше второй момент то, что вы, ребята, ничего не сделали с авторитарным режимом в самом полицейском государстве мира. Да, ну, ну вот я про это не говорю, поэтому коллективная ответственность. А что же вы не, не это не остановили? Что же... Ну что же, вы за это нас будете наказывать? Другое дело российские журналисты, которые сбежали в Европу за украинским паспортом и источают одну только ненависть. Вот они много чего сделали для прекращения конфликта, да? И вот в этом замечательном фрагменте Соболев пытается разделить типа, ответственность между Путиным, властью и российским народом. И на самом деле в начале войны так было, много там президент, блогеры пытались да, донести российскому там, народу, что вот мысли о том, что вам эта война не нужна, делайте хоть что-то. Но они бездействовали, и после этого, конечно же, у всех терпение лопнуло, и все стали ассоциировать эту войну о чем Соболев также не упоминает, он называет это конфликтом. Как будто, знаете, место в маршрутке не поделили, да, и это конфликт. То, что погибло уже десятки тысяч людей, тысячи населенных пунктов полностью разрушены, умерло уже сотни детей, так же само они э, лишились конечности, лишились дома. Десятки тысяч, э, сотни, даже если брать 14 -го года, сотни тысяч беж беженцев, и Соболев пытается разделить э, Ответственность э, власть и народа. Типа народ ничего не может сделать. Но на самом деле опять манипуляция. Э, вы можете сделать. Вы можете выйти, требовать, требовать. Но видите, легче всего отмазываться, постоянно говорить, что а что мы сделаем. Тоталитарный режим мы ничего сделать не можем. Ну, смотрим дальше. Вот все такие люди должны быть изолированы, в том числе и ты. Естественно, это ни в коем случае не правомерно, не согласно каким-то моим моральным убеждениям, а согласно Гаагской конвенции и нормам международного права. А коллективно наказывать можно только членов группы, куда вступают добровольно взрослые люди. И тут Соболев опять пытается обратиться к каким-то нормам морали, к международным конвенциям и прочим, прочим. Скажите, а с моральной точки зрения нормально сидеть и смотреть, как каждый день страдает просто целая страна? Страдает каждый день от ракет, которые прилетают? Страдает каждый день потому, что боится, что взорвется запорожская атомная электростанция? Скажите, это с какой точки зрения, по каким международным стандартам, конвенциям, на которые насрала просто и вытерла все, что можно Российская Федерация. Ну, вот скажите, с какой стороны это нормально? И почему Соболев не говорит за это? Почему он постоянно тыкает Украину в том, что мы что-то делаем не так? Ведь если бы России не было в Украине, то никаких бы попирательств, там, русофобии у нас бы то же самое не было. Я думаю, вы со мной согласны. В таком случае, если люди не ощущают эту вину, они чувствуют только лишь Несправедливость всего окружающего мира а никак не раскаяние, никак не желание что-то исправить внутри себя. Если человека, который не считает себя виновным, наказывают, он не исправится, он только накопит всю ненависть и агрессию по отношению ко всему обществу, которое он захочет изменить. Нельзя сказать, что мы хотели этого ради власти как таковой, но это было необходимо для свободной и великой Германии тут Соболева говорит о том, что если, мол, народ не чувствует свою вину, то нет смысла его наказывать. Но ну, извините меня, в судах тогда, зачем тогда кого-то судить? Потому что огромное количество преступников не осознают свою вину. Так же самое, как и российский народ, российская власть сейчас не осознают свою вину. И вот и для этого есть так же самое санкции, есть отмена виз, для того, чтобы российский народ, так называемый, начал думать и понимать, и думать. Еще раз скажу, за что его наказывают. Только так можно заставить их что-то сделать с той властью, которую они выбрали. Ну, в скобочках, разумеется. И каждый, кто кричит сейчас. Ничего вас не оправдывает, ничего не оправдывает, не катит, никакая хуйня. Вы несете один лишь деструктив, потому что российское общество прямо сейчас не чувствует своей вины, чтоб вы с этим не сделали. И опять он возвращается к вопросу вины, смотрите: я буду вырывать маленькие кусочки? Если такой формат зайдет, уже буду делать более полные разборы. А что не так сказал Дурнев? Ну, действительно, блядь, ну, типа, что он не так сказал, что вас, ну, россиян так называемых может оправдать? Ну, Соболев пытается опять указать на то, что мы там носим деструктив, разжигаем ненависть. Ну так скажи, что сделать? Скажи, что сделать, чтобы российские гребаные войска вышли с территории Украины? Заплатили все деньги, полностью восстановили, вернули погибших. Ну что сделать? Вот, ну пусть скажет. Мы тогда прислушаемся, прислушаемся. Может, вся страна у нас таких идиотов. Ну вот мы сидим вот такие просто гадости говорим в сторону России, а тут же есть выход, и мы просто не хотим его применить, так сказать. Все это красивые слова. Вы хотите каких-то практических советов? Что делать, Николай? Я считаю, что единственное, что может сделать каждый из нас, это перестать вливать ненависть в общий котел, перестать раскручивать этот маховик, потому что как бы не был праведен ваш гнев, когда вы испытываете ненависть, вы автоматически выступаете на стороне зла. Та энергия, которую вы отдаете, возвращается вам многократно, и этот урок прошли уже очень многие люди, страны и народы. Ну вот, собственно говоря, мы и добрались до практических советов. А... В чем он заключается? Да, в том, что не надо порождать агрессию, ненависть. Ну, вот я же говорю, мы тут сидим в Украине и думаем, ну вот только ж в этом проблема, да. Не в том, что российские танки сейчас просто разрушают украинские города и убивают украинских граждан. Не в том, что российские ракеты каждый день летят с территории Беларуси, с оккупированного Крыма, с России и убивают наших граждан. Не в этом всем дело. Вы понимаете? А дело в том, что мы все своей ненавистью подпитываем этот, как он говорит, конфликт. Э -э, ну, чтобы вы понимали, цена российских блогеров, которые вот на этом всей теме хайпятся, ну, примерно равна нулю. Он пытается показать, что он что-то знает и в чем-то разбирается, а на самом деле он ничего не знает. Он просто с языком в жопе пытается заработать хоть какую-то копейку на рекламе и монетизации и вставляя свои дурацкие ролики, видеоигры. Вот и все. А, ну потому что уже нормальные компании платить денег не хотят. Поэтому, друзья, делайте выводы, не слушайте этих голимых манипуляторов российских, и все у нас будет хорошо. Мы победим, мы выиграем, а потом уже будем России рассказывать, что не надо порождать ненависть. Но это уже будет после того, как их войска съебут с нашей страны, и они начнут нам выплачивать все долги за все разрушенное и то, что они у нас отняли. Все, друзья, пишите ваше мнение насчет формата спасибо вам большое за просмотры ставьте лайки и удачи слава украине